Здравствуйте! Сегодня в нашем видеообзоре представим вам микросигнализацию Pandec X1100 торговой марки Pandora. Противоугонная система относится к классу GSM на базе Immobilizer со встроенным CAN-модулем, поддерживающим два протокола. Имеет миниатюрный монтажный блок со встроенным GSM-модулем. Система оснащена предпусковым подогревом двигателя и функцией автозапуска. Комплектуется двумя метками с кнопкой постановки снятия с экрана. Все сервисные тревожные сообщения приходят к вам на телефон в виде СМС или голосовых сообщений. Управление системой происходит с помощью телефона. Давайте рассмотрим ее комплектацию. Руководство по монтажу и эксплуатации системы. Гарантийные сервисы. Безусловная гарантия 36 месяцев. Как мы говорили ранее, система имеет миниатюрный монтажный блок с мини-USB портом для более удобного программирования. Скетч-карта с индивидуальным пин-кодом для аварийного снятия с экрана. В комплекте две метки брелока с кнопкой постановки и снятия с экрана. Кожаный чехол для метки. Монтажный комплект и комплект концевиков. Если у вас есть дополнительные вопросы касательно охранных систем Pandora и Pandec, мы с удовольствием на них ответим. Спасибо за внимание.